Всем добрый день. 20 числа марта, и мы все свои розы уже открыли после зимовки. Они были укрыты двойным спанбондом 60-кой. Перед вами роза Розариум Ютерсон. Я ее по осени немножечко обрезала, потому что плети были очень уж большие. Конечно, пришлось ее укрывать тоже двойным слоем спанбонда для того, чтобы эти плети более-менее сохранились и она выдала хорошее цветение. Также здесь роза Вестерланд и недавно посаженный небольшой куст розы Пьер де Рансар. Посмотрите, никаких признаков повреждений на этих розах нет. Но есть некоторые там сухие побеги, мы их, конечно же, будем обрезать. На розочке даже сохранилась очень хорошо зеленая листва. О чем это говорит? О том, что роза перезимовала отлично. Все остальные другие виды роз тоже у них зимовка прошла хорошо. Сейчас вам их покажу. Здесь перед вами роза плетистая Алибаба. Тоже ее я слегка верхушки подрезала, поэтому она у меня не такая высокая. Зимовка тоже у нее прошла хорошо. Здесь роза Чарльз Остин. Здесь роза у меня Артемис. Тоже зимовка у них прошла достаточно хорошо. Посмотрите, хорошие, зеленые, крепкие побеги. Но говорят о том, что все-таки все розочки перезимовали на отлично. Это роза Алибаба. Но здесь есть некоторые побеги, которые все-таки выглянули, так сказать, наружу за пределы спанбонда, поэтому мы их, конечно же, будем обрезать. Что же необходимо делать именно в марте месяце с розами, чем их обрабатывать и какие обработки для них подойдут? Прежде всего, для того, чтобы роза проветрилась хорошенько после зимнего сезона, мы эти розы открыли несколько дней назад и дадим возможность где-то около недели им хорошо проветриться, так сказать, для того, чтобы на солнышке они побыли. И затем начнем обработку и обрезку. Вначале будем производить обрезку тех побегов, которые где-то сломанные, где-то поврежденные побеги. Есть такие все-таки тонкие побеги, обрежем. И после этого мы обязательно замажем срезанные побеги или зеленкой, или же еще каким-либо дезинфицирующим препаратом, например, ранетом тем же. И затем начнем через пару дней обработку. Это, конечно же, прежде всего после зимнего периода времени, это использование различных фунгицидов от заболеваний на розах, потому что после зимы розы могли и, конечно же, накопили какие-то заболевания, которые, возможно, остались с прошлого года. Поэтому проводим обработку. Я, например, буду проводить ее фундазолом. Да, это очень крепкое вещество, но зато на розах, на декоративных культурах, я думаю, что его использовать можно. Также можно использовать другие препараты, которые вам больше всего понравились и которые дадут эффект при должной, хорошей, нормальной обработке ваших розовых кустов. И уже через неделю приблизительно, конечно же, будем проводить обработку от вредителей, которые также, возможно, остались где-то на почве, где-то на побегах. Поэтому такую обработку мы тоже проводить в обязательном порядке будем. В марте месяце обязательно необходимо подкормить розу. Прежде всего это азотное удобрение.
можно подкармливать и комплексным удобрением, для того, чтобы роза стартанула, пошла в рост, вот, чтобы у нее были силы для роста и дальнейшего цветения. Поэтому в марте вот такие обработки, такую подкормку надо обязательно провести. Обязательно рыхлим почву вокруг роз, освобождаем от сорняков, которые все-таки под спанбондом хорошо, неплохо начали расти. И даем возможность розе как бы адаптироваться уже к весенним условиям вне сухого укрытия. Тем, кому видео было полезно, подписывайтесь на мой канал и жмите на колокольчик.